чтобы у всех такое вот было послушание всякой нечисти, как вот здесь прописано. Я могу пожелать в будущем году каждому совершенно, чтобы вся дрянь этого мира была покорна. Живу в селе, смотрю за огурцами под сине-золотыми небесами. Периметр зорко охраняют стражи, отдавшие на Божью волю души. И нет на свете этом неба краше, на воздухе, на водах и на суше. Все демоны склонились, все созвездия легли в ладони омутами света. Моя душа, не помня и не веся, истаивает вечности бесследно, сливается с пречистым очертанием предвечного, дотварного младенца. Мы жречество эпох, и скоро станем друг друга созерцать очами сердца. Такие мысли на сегодня, отче, а что там дальше, Господу виднее. И сердце вдруг распахивает очи, и рай во мне, и весь в святой воде я. Это его батюшки жил я там. Спасибо вам большое. Да, Михаил старался.